Выездный матч у Словаччині мав стати найважливішим у квалификации. Сбірна могла расписаться у спроможності уникнути плей-офф. Я считаю, что третье место это не показатель, да? поэтому нужно стремиться занимать как можно высокое место. Мы помним, как мы сыграли дома, и у нас есть должок, так что мы, мы приехали сюда за реваншем. Місце повище можна було вибороти якраз у очному протистоянні із словаками. Збірні потрібно було перемагати і отримувати плюс три пункти до вже зароблених 15. Перемога дозволяла піднятися на другу сходинку і боротися за пряме потрапляння на євро 2016 Незважаючи на важливість матчу, Михайло Фоменко одразу дав зрозуміти, сюрпризів не варто очікувати. Много ігр просмотрели соперника, і вони нас теж просмотрели. Так що. Я думаю, що таких больших сюрпризів неможливо Наче припадні сюрпризів не було в першу чергу у стартовому складі. Лише одна вимушена заміна у порівнянні з матчем проти Білорусі. Замість дискваліфікованого Дениса Гармаша зі стартових хвилин вперше у відбірковому циклі з'явився Сергій Рибалка. На нього Руслана Ротанята, та Тараса Степаненка покладалася роль цементувати центр поля. Борьба такая тактическая и больше силовая, да, кто, кто друг друга переборит. Вот, к сожалению, нам, наверное, может быть, нам навязала Словакия игру более силовую, и они старались затянуть игру в такое русло, чтобы было как можно все медленнее и закрыться, закрыть все свободные зоны. Нападник кравець грав без м'яча і за всю гру мав лише один шанс забити. Водночас на флангах Євгена Коноплянку та Андрія Єрмоленка зупиняли по двоє-троє гравців суперника. Можливо, в нашій ріде була відчувалася обережність. так само. І... Грали словаки, обережно ж не розуміли ціну помилки. В сьогоднішньому матчі. за усю гру команда завдала лише один удар у площину воріт. Автор захисник Ярослав Ракицький. За такої ситуації Фоменко вирішив підсилити склад аж на 91-й хвилині. Замість Артема Кравця вийшов Олександр Гладкий, який так і не торкнувся на полі м'яча. 90-й минуття одна заміна може поміняти кастеру. Я думаю, ні, тобто, ну, якщо б Можно было рискнуть, но это надо было делать раньше. Но тем составом мы играли практически до конца, там уже в конце поменяли Саня Гладкий вышел, но этого мало, этого времени мало для да, того, что-то придумать. У меня не было уверенности, что значит, люди выйдут и что-то смогут изменить. Ничья 0-0 у не залишила сбирну на третьем месте и змусила сгадать перед матчами слова Фоменко. Вызвано достаточно количество игроков, квалифицированных, и, естественно, Щоб заміни. Є з кім'янку. Подібна обережність вже не вперше керує нашим тренерським штабом. Згадайте матч відбору на бразильський чемпіонат світу проти Англії. Тоді перемога дозволяла посісти першу сходинку у турнірній таблиці та розраховувати на автоматичне потрапляння на чемпіонат світу. Але тренерський штаб вирішив, краще не ризикувати, щоб у випадку поразки не скотитися на третє місце. Найкраще підтвердження. Німий діалог між Ярмоленком та тренерською лавкою, коли півзахисник ішов з поля на 93-й хвилині. Збірна традиції не змінює і не готова ризикувати у найнапруженіший момент. Тепер реальний шанс потрапити напряму на євро стати найкращою третьою командою серед усіх груп. Але для цього необхідно набирати очки у двох заключних матчах. Ну, не просто набрати очки, потрібно перемагати у двох наступних поєдинках. А гостях про футболу сьогодні президент Федерації футболу України Андрій Васильович Павелко. Ми Добре, вас вітаємо. Андрій Васильович, ви були в Словаччині, як вам гра збірної? Ну, я думаю, що всі бачили цей футбол. Я думаю, що всі бачили і футбол з зборної Білорусі. Перший тайм особливо. И мне кажется, что все болельщики, наверное, воодушевились как раз первым таймом с белорусами. И была как раз надежда на то, что появился такой зажигательная смесь в нашей сборной, для того, чтобы преодолеть все препятствия для прохождения финальной части. Уверен, что еще, как сказать... Вам игра в не Я к болевальнику. Я думаю, что как болельщику она была такая на нервах, назовем так. Каждый из соперников понимал, что один гол может повлиять на, на результат матча и все держали так себя очень э, закрытым в таком э, состоянии уверен что главное для нас э, что даже окончание этого матча ни, ни в коем случае не ставит точку и все наши возможности идут только впереди и только от нас с вами зависит как раз поддержать нашу команду поддержать наш тренерский штаб для того чтобы два окончательных матча и если это надо будет то и игры плей офф дали нам возможность представлять нашей сборной э, в финальной части Кінець будь-якого матчу не є кінцем життя, безперечно, але ми зібралися тут для того, щоб поговорити якраз про поєдинок проти команди Словаччини І от ми почули думку президента Федерації футболу України, який як пересічний глядач, чи не як пересічний глядач, як посадова особа дивився цей поєдинок з трибуна. От ми колишніх футболістів збірної України, от що вони думають про цю гру? Олеже. Ну, игра стала двоякое впечатление. С одной стороны, мы играли неплохо, играли с лидером группы. С другой стороны, мы прекрасно понимали, что нам нужна была победа для того, чтобы реально иметь шанс выйти напрямую э, в финальную стадию. Поэтому с точки зрения игры сыграли неплохо, потому что превосходили соперника, особенно во втором тайме. Но бросилось в глаза то, что тренерский штаб не попытался как-то изменить, как-то постараться, может быть, сыграть более. Остро для того, чтобы мы праздновали в этом матче победу. Игра нам давалась. И Максим, были все предпосылки для этого. Ну я не, немножко не соглашусь с Олегом по поводу того, что мы переигрывали как-то. и игра нам давалась, не давалась. Нам ни игра не переигрывали мы их, как на мой взгляд. Я, как, как опять же, как болельщик смотрел. То есть, игра как началась в одном темпе, практически, так она и закончилась. То есть монотонная. Словаккам не нужно было. Они... А мы да? не могли. Не то, что не могли, я да не, не, знаю. Да не могли. Ну, по сути, по тому матчу, то не могли. ну, что если... мы что мы сейчас начинаем тут, зараз, знаете, как бы почему Да? Почему не могли? Почему да? не могли? А? Почему? А могли? У нас нет футболистов, которые могли забивать голы? Ну, с, с огляду или, на они те, вы... что... или они, именно в этой игре не могли? Как, как, как мы говорили? Я мы, вот, мы вот, могли. Я хочу вашу а, точку просто скажу. я нигде сути, не слышал. Судя по тому, как, как я, нигде вся игра, не я нас... а могли, если было видно, что Словак играет на ничью, а мы никаким образом не усилили игру? За счет замены это можно было только сделать. За счет свежих футболистов. А как могли, если все Такие футболисты играли вторую игру подряд, и силы, они же не беспредельны. Почему не мы, было замены? Поэтому мы, скорее всего, могли, но все уперлось, вот эти пресловутые замены. Мы сейчас уперлись, и все, каждый говорит о том, что Фоменко должен был менять что-то. Наверное, должен был, если он хотел выиграть. Но я нигде не слышал, чтобы Фоменко в предматчевых интервью сказал, что нам обязательно надо выигрывать. Я не пам'ятаю, що. Нам не треба було перемагати? Андрій Васильович? — Ну, надо треба перебігати. Да. Каждый матч треба перебігати. Ну, Андрій Савич, э, я розумію, що ми зараз будемо обговорювати всі моменти в такому руслі, що нам треба все перемагати, безперечно, супутники розуміють простору безмежного космосу. Конкретна гра, нам все-таки ця ніч'я, вона добре? Чи от ви би хотіли, щоб виграли? Ну, іспанці от... з цього ж місту проігра... їхали програвшими. Сборная Испании уехала проигравшим. Мы уехали 0-0. Я, я поддерживаю здесь ситуацию, что где-то некоторые футболисты выпали из игры. Где-то можно было бы повлиять каким-то заменам. Но еще раз говорю, у нас есть тренерский штаб, у нас есть атмосфера в сборной. И там, наверное, виднее. Давайте, наверное, все-таки доверять нашим специалистам и дать возможность, чтобы они все-таки довели это дело до конца. Давайте послушаем. После игры против команды Словаччины наш главный редактор Владимир Разверов встретился Головним тренером збірної країни Михайлом Івановичем Фоменко і той пояснив ну, практично всі свої рішення, які були якраз у цьому матчі і чому було зроблено так, а не інакше. Давайте послухаємо, потім поговоримо далі. Результат, звісно, розстроїв, тому що ми дійсно і хлопці націлювалися, самі націлювалися на те, щоб дійсно, дійсно добити там по максимуму очки. не, не говорится, чтобы мы не были зависимы от кого-то. Ваши коллеги в команде из Словакии значит, относятся к этому скептически до сих пор. Почему-то он считает, что значит, наша команда сильнее, она должна быть сильнее всех. Любой тренер отталкивается от того, что у него есть, и с кем ему надо верить строится игра. Вас критикуют за то, что не было замены. Ну так если бы мы, как говорится, верили в то, что вот мы сделаем эти замены и значит, будет на 100%, мы поставили то, что мы считали, что это сильнейший состав. Один человек только, значит, новый был, а так все те же играли. Мы все надеялись значит, до самого конца, что значит, решим, решим, решим задачу. И снимать, вот, допустим, то, чтобы кто-то выпадал из наших подопечных на футбольном поле, не было. Саміна кравця на гладко і вихід на подачу на 91 й хвилині, що він може зробити за дві хвилини. Ну це вже як... А може бути. Істойка каже, це опери. Заваро сказав, що був план випустити гладко раніше. Треба було значит, не думати, а підказати. <сісті> сказать. Ми ж недалеко сидимо, да, друг від друга на, на лавці. Ну, багато верхової боротьби на чужій половині поля команда програла, наскільки так візуально було видно. Якщо взяти зрівняти, значить, рост наших футболістів і рост їхніх футболістів. У нас, да, тоже є там деякі високі футболісти, а у них це як правило, там, за деякими виключеннями. Ззаді де, там вони всі 190 плюс-мінус. Можна сказати в зв'язку з тим, що десь цілезньового якраз такого форварда де екслезньового не вистачає. Если бы было больше тех футболистов, которые уже имеют опыт выступления в сборной, значит, и неплохой опыт, тогда, кажется, у нас было бы больше рычагов тоже и Кравец, наверное, решил бы без проблем то, говорится, этот выход, если бы имел игровую практику, и без проблем у него был. Гладки, значит, ну, вы же должны прекрасно понимать, что у нас не бразильская линия полузащиты. Из Зари Будковский не блистал там, что, да, старался. Даже если ваши значит, коллеги что-то спрашивают такое, а да, вот если так, а если так, я говорю, ну, это же есть, это Вот если бы Малиновского поставить, значит, тут был бы там, значит, другой результат. Отталкивались из того, что, значит, может, может быть, человек выдаст в эти сто процентов, а может быть и 50 выдаст. Он там лидер, а здесь он не лидер. Игра там, игра здесь, это совсем разные значит, игры. Угадать, не угадать, это мы всегда отталкиваемся от того, чтобы... Что вот... То, что мы делаем, значит, это правильно. Украина Анна, ваш матч. Деяких болевальники приняли за раз матчем Словачьи на Украину, мол, и там, и там требовалось было рисковать. Есть один такой значит, ответ. Мы не в казино. Это в казино можно там рисковать. А у нас сложно, потому что значит, есть и другая сторона. А то, что там критикуют, там, значит, вот так, вот так, вот так, это, это их право значит, критиковать, рассказывать. А лучше всего бы. Места Естественно. Ты не кажи, что вы готовы. <laughs> мы, мы всегда готовы, как пионеры. Так что, что такое дело? вы где подозреваете, что может быть? Не а нет, ну, почему здесь подозревать, не подозрить? Это как? А, где вы видели, чтобы значит, люди значит, работали на одном месте всю свою жизнь? В нашем, в нашей профессии. Так уж не бывает. Я уже где-то 10 разных вариантов вижу, этих математических подрахунков, за которыми Украина станет лучшей третьей командой. Я, вам такая математика, я куда до души. Ну, конечно, це було б бы здорово. Будемо сподіватися, що хтось з команд, які займають перше місце, Если нет, Якщо что ж, Переход так переход. Ну що ж, послухала ми Івановича Фоменка. От що ви зараз кажете з цього приводу, з приводу його пояснень, з приводу його слів, ви, як колишні футболісти збірної України, можна ризикувати чи не можна? Варто давати шанс в таких матчах. Чи не варто? Чи варто на таких, знаете, надейных бийцов, проверенных вот Максиме. Ну, как нужно или не нужно. Я просто скажу из, всего, ну, из этого интервью, я понимаю, что человек поставил, сделал ставку на 11 человек и ждал, что рано или поздно они выстрелят. То есть ставка не сыграла. И в то же время он не уверен, что те люди, которые бы вышли на замену, они бы выстрелили бы тоже, соответственно. То есть логику я совершенно не понимаю этого. То есть если эти не выстреливают, дай шанс другим, может те выстрелят. Может выстрелят, а может не выстрелят. Я, собственно, не понял, почему Михаил Иванович побоялся сделать замену. Я не понял. Он, для меня он не объяснил это. То есть вызывать в сборную 20 человек э, и не давать им шанс, потому что ты не уверен в них. Ну, я не знаю, ну, tu, можно было тогда вызвать 11 человек, и пускай они две игры играют. И вызывать дальше. И вот удивительно, мы говорим о каких-то рисках. Какие риски, если один футболист меняет другого? Это рабочие моменты для тренера. Чем мы рисковали, выпуская Гладкого, например, на 75-й минуте? Он имеет постоянную игровую практику, он на хорошем сейчас счету. Или того же Малиновска. Было видно, что у нас есть два флана, которые играют раздельно между собой. Нам нужен был человек, который бы это связал, который мог отдать острую передачу. Поэтому рисковать, ну я не знаю, это для тренера, я думаю, нормальное, обычное явление. Тяжело представить, что в этой ситуации... Тренер там я не буду говорить калибра там топ уровня не сделал бы замен. Они напрашивались, они, это было видно невооруженным глазом. По Малиновскому отдельно хотелось бы сказать, вот говорят лидер команды. Но нам в этой игре не нужно было, чтобы он был лидером. Нам нужно, чтобы он был, вышел, усилил игру. Мы знаем, что у него очень хороший дальний удар. Было видно, что стоит редут. Он мог пробить, он мог забить, он мог связать э, нашу атакующую линию. Поэтому он мог и не связать. Вот, а мог, а вот. Значит, вот это логика, правильно? Вот логика. В того, что мог и не связать, хотел бы сказать: а как мы можем это еще узнать, не выпустя их на замену? Время бы только показало, игра бы показала, так, правильно был шаг или нет. А так мы никогда не узнаем. Мы все будем думать, Но а могут уровень или сборная, не могут. Извини, я перебью. Это же уровень сборной, это уже топ уровень. То есть, если вызывать игроков и быть неуверенным в их уровне, ну не вызывайте тогда. Тогда вызывайте других, в ком вы уверены. То есть, не выпустить людей. На замену на 15-20 минут, это значит быть неуверенным в этом человеке настолько, насколько это вообще возможно быть. И не в себе не уверен, а в людях, которых ты вызываешь. То тим... есть, ну... Да, тем более в такой игре, где мне кажется, каждый понимал ответственность. И там уже, может, даже бы не мастерство, а там уже эмоции и понимание того, что надо любой ценой вырывать победу, сыграло бы, я считаю, решающую роль для футболиста. Два матча осталось. Два матча осталось. В принципе, одна очко. Нам дозволило сподіватися на те, що ми можемо бути як найкраща третя команда. У нас залишилося два матчі. Зараз є можливість подивитися на турнірну таблицю. І зараз збірна України йде на третій сходинці, поступаючи з іспанцями і словаками. словаків простіший календар в Україні виїзд в Македонію і вдома Іспанія. Нам потрібно дві перемоги для того, щоб бути найкращою третьою командою. Андрій Васильович, питання до вас. Ну, не секрет, що є, ви можете, ну ви напевне, мотиваційно можете тільки єдиним чином якось підбадьорити футболістів для того, щоб оці два матчі наші вийшли з такими величезними очима, і просто знаєте, рознесли і Македонію на виїзді, і Іспанію вдома. Чи будуть якісь ну там додаткові стимули, взагалі яка ситуація? От з тим стимулюванням? Смотрите, я думаю, это... вы правильно сказали, что уже э, эксперты дали оценку по прошлым матчам. И я полностью уважаю мнение экспертов, но самое главное, что мы должны сосредоточиться уже на э, оставшихся двух играх. И сказать о том, что атмосфера в сборной должна быть всеми нами поддержана на самом высочайшем уровне. Да, со, со всех всех те требования, которые были оговорены еще, назовем так, на начальной стадии этого отборочного цикла, полностью все требования выполняются полностью, материальные, эмоциональные, премиальные. премиальные но самое главное, что сами футболисты обязаны понимать и знать о том, что в сегодняшний день, в сегодняшней нашей стране, в сегодняшней ситуации, другой возможности привнести в каждый дом, в каждое окно и в каждую дверь радость и эмоции от победы нашей страны, кроме футбола и кроме выхода в Евро-2016 во Францию, другого сейчас не придумаешь. И эта мотивация самая сильная, которая должна нести наших футболистов, как это было в первом тайме со сборной Беларуси. Вот такую игру, если они покажут, то я думаю, что мы сможем выйти с третьего, лучшего третьего места. Ваша точка зрения, что у нас на выезде из Македонии и дома из Испании? Максим. Ну, тут все сказано, как бы мы будем поддерживать, мы ждем, наконец-то, этих эмоций прекрасных, на самом деле, если случится все-таки этот выход напрямую. Ожидание, ожидание победы, ожидание игры на победу, в конце концов. То есть немножко разочарование было по прошлой игре, да, когда мы все ждали не только победы, но и игры на победу. Мы игры на победу не увидели, к сожалению. Сейчас уже деваться нам совершенно некуда. То есть если уже в этих играх не играть на победу, ну то я не знаю, уже, когда надо играть на победу. Выиграем испанцы. Ситуация очень проста. Надо брать свои очки, постараться максимум набрать, а там дальше уже смотреть, считать, выходим мы с третьего или... Но главное, что два, две перемоги, швидше за все, на 99,9%, они гарантуют сборной Украины прямой выход. Нічого от не залишається там видумати, просто треба виходити і два матчі перемогти. Ми бажаємо тренерському штабу, ми бажаємо футболістам збірної України все таки зібратися на ці два поєдинки, і е, справді, оте, от що сказав президент Федерації футболу України, подарувати не те, що радість, просто ну знаєте, таке нескінчене щастя тим вболівальникам, які заповнюють трибуни, які приходять, які зараз в такий скрутний час мають можливість от знаєте, тільки футболом, десь трошки відсторонитися від тих проблем і отримати справжнє задоволення. Тож ми бажаємо, ми будемо підтримувати. Ми всі на це сподіваємося, і найголовніше, що ми. віримо, що наши збірні це по силах.